Казахстан подходит к новому этапу своего развития. Резкий рост цен и связанное с ним обнищание населения заставляет граждан страны переоценивать годы, прошедшие с 20-летия независимости. Резкое расслоение общества на богатых и бедных, проникшая во все сферы жизни коррупция, застой в экономике, прессинг любого свободомыслия. Почему мы перешли к такому печальному итогу? Можно ли было всего этого избежать? Об этом цикл интервью с Виктором Храпуновым. В свое время было очень много разговоров вокруг аэропорта, вокруг вас и аэропорта. То есть такая тема была, так сказать, болезненная. Да? А вы не могли бы рассказать вот эту историю уже с вашей точки зрения? Потому что вы, по-моему, так сильно не комментировали ее в прессе. Там вплоть даже было до разговоров, что специально подожгли старый терминал, чтобы, так сказать, построить новый терминал. Почему загорелся терминал? Откровенно сказать, до сих пор для меня становится загадкой. Официальная версия была агентство по чрезвычайным ситуациям того времени. Руководителем этого агентства был господин Кулмаханов Шалбай Кулмаханович. Официальная версия была такая, что в процессе подготовки пищи фитюрница вспыхнуло, масло, которое было в этой фитюрнице, разлилось, начало гореть, загорелся паркет, и по стене вдруг, пролившись это масло, проникло дальше, и вот официальная версия такая, что из-за этой фитюрницы сгорел терминал площадью почти 9000 квадратных метров. Причем это сгорело очень быстро, и пожарные даже не успели что-либо спасти там. Данный терминал находился в республиканской собственности, ответственности своего Министерства транспорта и коммуникаций. И, естественно, мы только могли влиять на умы руководства министерства и требовать как можно быстрее произвести снос тех конструкций, которые остались после пожара, поскольку все прибывающие пассажиры в Алма-Ату видели последствия этого пожара, когда все остальные конструкции были обгорелы, согнулись, свернулись, и это было удручающее зрелище. И в один из приездов, это было осенью 1999 года, наш уважаемый президент задает вопрос Буркитбаеву, он тогда был министром транспорта и коммуникаций, говорит, почему вы ничего не делаете, почему до сих пор конструкции не демонтированы? На что Буркитбаев ответил, что у нас нет финансовых ресурсов, и мне руководство правительства не может выделить какую-то сумму для решения этого вопроса. И дальше разговор продолжался с набором ненормативной лексики со стороны главы государства в адрес министерства. И затем вдруг президент поворачивается ко мне, спрашивает, Виктор, ты построишь? Мне ничего не оставалось сказать, да, построено, господин президент. И он дает поручение Талмузаеву срочно передать оставшийся фундамент сгоревшего терминала в коммунальную собственность города Алма-Аты. И мне дает поручение принять соответствующие меры по обеспечению финансирования данного строительства. И вот так мы, город Алма-Аты, получили головную боль для себя, для того, чтобы спасти положение дел, поскольку терминал нужен был городу. Я прекрасно это понимал. Если бы я отказался, то вообще бы никто не начал строить. Президент смог приехать в Алма-Ату 29 декабря 2003 года. Мы подготовили полностью терминал, он блестел. Честно сказать, перед тем, как поехать встречать президента, я заехал на терминал, все посмотрел и проникся какой-то гордостью, что мы смогли построить суперсовременный терминал, которому нет аналогов. Сегодня в Центральной Азии это лучший терминал. И вот уже сколько лет прошло, с 2003 года, да? И он сегодня является лучшим терминалом. Я поехал в VIP-зал для встречи президента. И в этот момент мне раздается звонок из Астаны. Звонит один известный генерал и говорит, Баке, у нас такие доверительные отношения были. Шеф вылетел, встречайте, но имейте в виду, здесь в аэропорту я был свидетелем, что отдельные доброжелатели в кавычках ваши сказали главе государства Нурсултану Абишевичу, у Виктора там терминал не готов. У него готов один этаж, остальной пыль в глаза пускает. Смотрите внимательно, может нет смысла вам принимать участие кто это был? В открытии терминала. Кто вас так любил?
Это мне позвонил генерал Шабдарбаев Аман Смагулович. Кто так настраивал его главу государства? Но были два человека, которые главе государства сказали это. Я не хочу об этом говорить. И президент, приехав к нам в Алмату, в этом вип-зале, был несколько взволнован. Вот я сейчас по истечении 7 лет Вы говорю. его около трапа встречали или... Да, мы по протоколу, я обязан встречать у трапа самолета. Ему, ходя из трапа, спросил, как дела, я ему объяснил обстановку, ситуацию. Ну, был декабрь месяц, подготовка к Новому году, объяснил исполнение бюджета, положение дел в городе. Прямо около трапа? Ну, когда мы шли по дороге в вип-зал, я ему по дороге объяснял, и собралась большая группа специалистов, которые тоже прилетели с ним в самолете, и стояли все рядом, и вдруг он в резкой форме говорит: то что вы здесь стоите, ну-ка, пошли отсюда. И все как крысы побежали. Я остался. Он в резкой форме говорит: а ты чего стоишь? Я хотел, говорю, узнать, вы поедете на терминал? Да, езжай, там встречай. Это впервые было такое. Если вдруг мы ехали по городу, то он всегда предлагал: Виктор, садись рядом, поехали со мной. То есть был накручен, да? Да, был очень взволнован чем-то. Мы пригласили оркестр Акима города Алматы, эстрадно-симфонический оркестр. И устроили действительно праздник. Президент сам разрезал ленточку, и когда мы вошли через главный вход в зал вылета, я поприветствовал главу государства, и он сказал очень теплые слова в адрес Акима города Алматы, Акимата города Алматы, жителей города Алматы, поздравил с праздником и изъявил желание пройти по терминалу. Проверить все-таки, да? Да. Первое, что мы подошли, стойка регистрации пассажиров. Каждая стойка имела своего специалиста. Он спросил: а как, а что, а почему? Вот, пожалуйста, регистрация, ваш билет, вот багаж, вот весы, все работает. Проверил, даже специалисты встали, весы работают, все нормально, автоматические весы, все на дисплее высвечивается. Идем дальше. Тот пассажир пришел в зал ожидания, он сидит. Вот здесь он проходит дальше уже к выходу, его приглашают. Вот стоят раписканы, безопасность, вот обслуживание какое. Прошли моментально, тут же сам президент прошел через этот рапискан, посмеялся, сказал: хорошо, все, отлично, я понял. Пошли дальше. Дьюти-фри был полностью готов. Я получил поручение одного влиятельного лица отдать его дьюти-фри одному человеку. Мы так и поступили. Отдали дьюти-фри тому, кто должен был там находиться. Кто этот влиятельный человек? Я думаю, сейчас уже можно Мне рассказать. лично позвонил Абакаев и сказал: пусть вот этот человек получает дьюти-фри. Мы сказали: хорошо. Ну, это близкий, ну да, Абакаев человек, очень близкий. Мы сказали: хорошо, нет проблем. Пусть, Когда говорят очень близкий, Батакал была или? пусть работает. Нет. Батакал? Нет. Значит, дальше президент вдруг говорит: мы поехали на прилет, где прилетают пассажиры. Мы подходим к эскалаторам, и эскалаторы стоят. Ну, вроде такое впечатление: ага, вот тут я тебя поймал. Вступаем на эскалатор, они поехали. Подскакивает прапорщик, доклад: господин президент, Командным голосом? да, такой-то такая-то погранслужба готова к приему пассажиров для контроля, пограничного контроля прибывающих, доклад прапорщик такой-то. Президент засмеялся, говорит: тише, тише, скажи, сколько ты меня будешь оформлять? Он говорит: ваш документ. Мы ему дали документ, моментально раз, тут же на сканер, все это тут же проходит, все видно, как он работает. 25 секунд. Президент встал и говорит: самое быстро меня обслуживали в Сингапуре, 20 секунд. А ты каждого будешь пассажира так обслуживать? Он говорит: так точно, господин президент. Он довольный вышел, и мы накрыли стол. Ну, праздник, перед Новым годом, открыт терминал. И с ним прилетел Тимур Кулибаев. И тоже он зашел в зал, я предложил выпить чашку чая за столом. Мы сели, и вдруг президент спрашивает: сколько денег вы потратили на строительство терминала? Я сказал: в пределах 65 миллионов долларов.
Естественно, мне говорит, вот терминал необходимо будет передать Тимуру. В смысле, вот, в частную собственность? Ну вот конкретно говорит, нужно передать Тимуру. Да. Да, я говорю, ну потрачено 65 миллионов долларов, необходимо восполнить их бюджет, нет проблем. Скажете так, будет так, но деньги нужно вернуть в бюджет. Ну, видимо, мой ответ не очень сильно понравился. Он больше не стал продолжать пить чай. Встал, пошел на выход, даже не сказав до свидания, сел в машину и уехал. Я понял, что в этой ситуации я лично, видимо, сработал не так, как хотелось главе государства. Но я еще раз подчеркиваю, что я был горд от того, что, получив информацию из Астаны и увидев, насколько был взволнован президент, прилетев из Астаны, и как внимательно он проследил все буквально потоки нашего терминала, и как он остался доволен тем, что было сделано, он в конечном итоге настроение у него было испорчено. И он уехал. Ну, то есть он был доволен терминалом, но был недоволен, кому он принадлежит, да? Ну да, вероятно всего так. Но сам факт, я по-другому не мог, потому что 65 миллионов долларов из бюджета было потрачено. А вот при окончании этого строительства он продолжал оставаться коммунальной собственностью, да? То есть он был... Мы закончили строительство, он практически остался в коммунальной собственности. А после этого много было желающих получить терминал. В первую очередь на меня вдруг неожиданно вышла Каскамерс Групп с предложением отдать им под управление терминал. На что я ответил, что не могу я вам отдать. А Каскамерс Групп, это Тимур и Каскамерс Групп, это одно целое. Ко мне приехал руководитель компании. Вы говорите, Тимур и Каскамерс Групп это одно и то же. Ну, раньше было Нуржан Сухабедин и Каскамерс Групп. Но Нуржан Сухабедин и Каскамерс Групп это вообще единое целое. А Тимур Кулебаев и Каскамерс Групп это практически одно и то же. Плюс к этому Каскамерс Групп и Тимур Кулебаев добавился еще Народный банк. Вот это все и есть Тимур Кулебаев, и есть же с ним Каскамерс Групп и Народный банк. Ко мне приехал президент компании «Аэр Астана» и говорит, мы вот приняли решение базироваться в вашем терминале, в аэропорту города Алма-Аты. Вы должны передать нам терминал компании «Аэр Астана». И, простите, я немножко не понял, что вы предлагаете мне? Он говорит, передать терминал «Аэр Астана» нам. А у него какие-то обоснования были этой, так сказать? Ну вот он говорит, что первое, вы же знаете, чем компания? Кто является вице-президентом компании? Я говорю, знаем. Чья компания, тоже знаю. Ну, говорю, простите, как ваша компания называется? Он говорит, «Аэр Астана». Вы что, не знаете? А что там во второй части вашей компании? Он говорит, Астана. Я говорю, вот и базируйтесь там, где вы должны находиться. Тем более, там построили новый терминал. Вы можете смело базироваться там. И он так это самое в сердцах мне сказал, ну хорошо. Такие нотки угрозы прозвучали в голосе, что вы не понимаете, вас заставят. Вот когда я ожидал, что раздастся звонок и скажет, что ж ты, компанию «Аэр Астана» так обидел, давай передай, и все, пусть базируется так. Но справедливости ради такого звонка мне не прозвучало, никто не давал такой команды. То есть, может быть, самодеятельность, да, была? Да, и... Нет, ну, может быть, он получил команду, чтобы поехать, и пусть он передаст. Скажешь, все, он передаст. Но, видимо, так сказать, моя неуступчивость не позволила ему получить этот терминал, но тому, кто давал ему поручение, наверное, не позволила ему, так сказать, позвонить мне и сказать, передай. Ну, я так понимаю, президенту, да? Ну, да, я думаю так, да. Я ждал звонка от президента. Получается, вы один раз отказали передать Тимуру Кулебаеву, второй раз отказались передать Гульдаре Ракишевой, если я правильно понимаю. Ну, по крайней мере, компании «Аэр Астана». Компания «Аэр Астана», да. Вот. И в результате, так сказать... И в результате я подписывал все документы с Депхабанком. Данный терминал оставался в коммунальной собственности. Мое назначение акимом Восточно-Казахстанской области потребовало
переподписании всех документов новым акимом города Алма-Аты, Тасмагамбетов взял и передал уже в то время обанкротившейся компании АО Международный Алма-Атинский аэропорт терминал, вновь построенный. То есть, получается, Каскавиас Групп был передан терминал Международного Алма-Атинского аэропорта, построенный за счет местного бюджета. Причем по стоимости... Получается, бюджет ничего не получил тогда? Бюджет ничего не получил тогда. Причем передал под чисто символическую сумму $300 тысяч в месяц. То есть 3,6 миллиона долларов в год бюджет должен был получать от этого терминала за эксплуатацию этого терминала. А вы же говорили, что терминал может расчет относить только от пассажиропотока 24 миллиона долларов. Доходная часть, которая утверждена была Deloitte и Touche, составляла 24 миллиона долларов только от пассажиропотока. То есть плюс-минус 20 миллионов уходило. Плюс-минус 20 миллионов, и учитывая то, что Тасмагамбетов подписал передачу этого терминала на 20 лет, 20 умножить на 20, он нанес ущерб городу Алма-Аты 400 миллионов долларов. Ну, как говорится, где-то убыло, где-то прибыло, да? Ну да. Где-то убывает, где-то прибывает. Абсолютно правильно. Но учитывая то, что вот эти вот операции были проведены, а потом в дальнейшем терминал был передан под управление компании зятя Тасмагамбетова, Кенеса Ракишева. А на сегодня я владею обстановкой, что терминал продан третьей компании за 300 миллионов долларов. То есть, получается, сначала передали Каскому, потом забрал Кинес, а после этого уже... А после этого продали уже другой компании за 300 миллионов долларов. А при передаче, получается, там затрат никаких не было, да? При передаче, конечно, никаких затрат не было. Все было готово, все было запущено, все работало, проблем никаких не было. А как мог город коммунальную собственность отдать вот бесплатно? А город передал ее под управление. Под управление. Ну, вначале, а потом? Да, а в дальнейшем могли принять постановление, учитывая то, что компания очень хорошо справлялась с управлением данного терминала и вышла с предложением к акимату города Алма-Аты, принять постановление о продаже этого терминала для компании, и все. Я сейчас не могу сказать, потому что перед мной нет документов, как они поступили. Все это можно поднять. Ну, да. Все можно поднять и узнать, каким образом все это происходило. По вашей оценке, какой вот ущерб городу был нанесен по сумме? Вы можете оценить? Ну, по крайней мере, исходя из того, что вот сегодня произошло, а учитывая то, что пассажиропоток возрос, и буквально за прошлый год отчет был таков, что Алма-Атинский международный аэропорт перевез 3,2 миллиона пассажиров. То есть это практически советский уровень, да? Да, а мы рассчитывали, Deloitte и Touche, здесь имеется у меня конкретное заключение, а Deloitte и Touche делал расчет из числа пассажиров 816 тысяч человек. То есть это получается в 4 раза? Да. То есть пассажиропоток возрос во сколько раз? 4 раза. Да. Но, может быть, международный поток не так сильно возрос, может быть, внутренняя линия возрос. Но я думаю, что в 2,5 раза это железный поток возрос. Если при 816 тысячах было 24 миллиона, то в 2 раза это 48 миллионов. Это практически за 1,5 года окупался терминал и приносил прибыль городу Алма-Аты от работы этого терминала по той схеме, которая была разработана нами. Это, ну так, 50 миллионов долларов в год доходная часть была бы вот этого терминала. И это была доходная часть бюджета города Алма-Аты? Бюджета города Алма-Аты. 100%. Потому что государственное предприятие, ну, прибыль какая-то была бы у предприятия, бесспорно. Мы бы направляли ее на дальнейшую модернизацию терминала, может, строительство продолжения терминала, туда, будем говорить, в сторону гор можно было продолжить, снести тот самый павильон, который мы построили для международных линий в свое время, и продолжить эту работу. Было принято решение со стороны Красного поля построить новый международный терминал, зал ожидания сделать в виде юрт круглые. Значит, под это самое заложен был терминал, насколько я владею ситуацией. Получены были деньги,
но затем господин Идрисов, который представлял Каскамиас Групп, с кредитами, которые он получил, около 60 миллионов долларов, как мне сказали, он убежал из Казахстана с этими деньгами и сегодня нормально живет и ни о чем не думает в Дубаях. По-моему, никто его не ищет. Вот такая ситуация, понимаете? Поэтому, если так грубо говорить, даже по тому подсчету, который был сделан после передачи его управления обанкротившегося акционерного общества Международный Алматинский аэропорт Каскамиас Групп под 3,6 миллиона долларов годовых с доходной частью 24 миллиона долларов в год этого терминала, 24 минус 3,6, 20 миллионов долларов умножить на 20 лет, это уже 400 миллионов долларов он принес ущерба городу Алматы. Поэтому я считаю, что в этой ситуации... А если посчитать на нынешний поток, это 50 на те же 20 лет, это получается миллиард, да? 50, все 20 лет, да. Миллиард. Масштабные люди у нас стоят. Народ должен знать правду. Как сказал Юрий Бондарев, никто не знает, зачем нужна людям правда, но все знают, зачем нужна ложь.